Що зберігати свої заощадження в банках набагато безпечніше ніж вдома. Звичайно, там також є свої якісь певні ризики, але і їх можна звести майже на нівець. Якщо просто знати декілька простих правил і секретів, все, що вам потрібно знати про банківські депозити, наші журналісти зібрали в одному сюжеті, і він вже зараз до вашої уваги. Банковские депозиты – один из самых простых и эффективных способов приумножить свои сбережения. Однако некоторые украинцы боятся в погоне за высокими процентами потерять свои средства. Чтобы этого избежать, важно придерживаться нескольких простых правил. Первое. Ответственно подходите к выбору банка для размещения депозита. Действительно надежное финучреждение имеет хорошую репутацию, высокий финансовый рейтинг и не предлагает завышенные депозитные ставки. На сегодняшний день ставки по депозитам национальной валюте варьируют от 20 до 23% годовых в зависимости от срока. Если банк предлагает ставки выше, чем 23, 25, может быть 27, я бы рекомендовал быть осторожнее с такими банками. Второе. Открывайте депозиты, не превышающие 200 тысяч гривен. Даже если банк обанкротится, эту сумму вам вернет фонд гарантирования вкладов. Больший вклад лучше разбить на части и разместить в нескольких банках. Третье. Не стоит хранить все сбережения в одной валюте. Открывая депозит, внимательно изучите договор. Это позволит вам избежать непредвиденных ситуаций. Прежде всего, обращаем внимание на то, является это депозит срочным или депозитом до востребования. Это значит, что предполагает ли сам договор возможность снять деньги досрочно. Что нужно смотреть еще? Есть такое понятие, как автопролонгация. Автопролонгация, это значит, будет ли депозит переоформлен автоматически по завершению его срока. Также важно, это вопрос уже удобства, понимать, когда вы будете получать проценты. Это может быть в конце срока, может быть ежемесячно. Хранить сбережения в банке намного безопаснее, чем в шкафу или под матрасом. А главное, гораздо выгоднее. Открывайте депозит, следуя нашим советам, и вы приумножите вложите свои деньги легко и безопасно.